Сегодня в рамках деятельности программы развития ООН по поддержке усилий страны по борьбе с пандемией был передан комплект респираторов общей стоимостью $115 814 был передан Национальному центру фтизиатрии. Защитные средства были закуплены в рамках проекта «Поддержка инклюзивного и многосекториального реагирования на COVID-19 и устранения его социально-экономических последствий в Кыргызстане», финансируемого правительством Японии с общей суммой $1,2 миллиона. В этом году весь мир поразила пандемия коронавируса, и ПРООН на уровне штаб-квартиры обратилась к правительству Японии для того, чтобы оказать помощь 29 странам, которые наиболее пострадали от пандемии. Кыргызстан вошел в число этих 29 стран. Сейчас важно как реабилитация от огромного ущерба, нанесенного кыргызскому обществу и экономике за последние 8 месяцев, так и связь этого восстановления с будущим развитием, считает посол Японии в Кыргызстане. И в этот раз при правительстве Японии мы видели грантовой помощи в сумме $1 миллион 200 тысяч США для борьбы с коронавирусной инфекцией. И у нас как 3 этапа есть. И первый этап мы предоставляем этот раз сегодня маски, именно N95 маски. Потребность медицинских учреждений в респираторных масках остается высокой, отметил директор Национального центра фтизиатрии. Он также рассказал о роли данных масок в борьбе с коронавирусной инфекцией. На сегодняшний день потребность очень большая. Почему? Потому что вы знаете уже, как при ковид-болезни, а также при инфекционных заболеваниях она пользуется именно респираторы. И это качество респираторов оказывает меньшая контактность по воздушному капельному пути. В свою очередь, постоянный представитель ПРООН в Кыргызстане отметила, что организация продолжит осуществлять ряд мероприятий по укреплению системы здравоохранения, а также решать социально-экономические проблемы, связанные с коронавирусом в Кыргызстане.